Dodge Ram заехал с жалобой, гул сзади при движении. Мы прокатились с клиентом, гул действительно сильный, разобрали задний мост, нашли, в чем причина. Вот у нас, видите, разрушение роликов подшипника хвостовика моста. И осмотрели подшипники дифференциала. Вот видите, такие вот темные полоски. Это уже износ тоже обоймы подшипника. Подготовили дифференциал, берем новые оригинальные подшипники и сальники и собираем мост. Проверяем пятно контакта. Зазор в главной паре отрегулирован. Ну вот, едем и наслаждаемся тишиной.